Ну вот я вам показал. Так что переделок этих не бойтесь. Спокойно можете приобретать такие двигатели. Приобрести их можно в Штатах, за границей. Можно по частями, как расчлененкой. Собрать их самому здесь. Кому-то дешевле выйдет, да. Все делает, все переставляется. И будете ездить летом. Я летом ставил колеса вместо лыж и по траве катался по огороду. Хотелось попробовать, потому что сделал летом. Надо было его обкатать, посмотреть. Думаю, что добился своей задачи. Ну все, за сим прощаюсь. С вами был Геннадий. Ник Генка. До свидания, до новых встреч.